Дорогие друзья, вы очень часто нам задаете вопрос, а вот если бы маленькие участки делать нераздвижными, что можно применить? Ответ на этот вопрос очень прост. Мы можем с вами установить в такие небольшие проемы просто безрамное глухое остекление. Там идет стекло 10 мм в зажимном профиле. Профиль красится в любой цвет согласно раскладке RAL. Либо же можно доплатить и уже по выбору выкрасить уже в совершенно другой. А так, получается, ставится на любую высоту закаленное стекло в зажимном профиле. И вы получаете уже неподвижные стекла, также безрамные, которые придают вашему помещению более воздушный вид, пространство, и вы как бы видите все очень хорошо и красиво. То есть нету никаких больших рам, и получается вот такая вот красота.